Вингер, что будет? Экспериментатор умрет, не показав кота. Ты ждал, друзья ждали, вселенная. Неживой кот пьет молоко из блюдца. Живой кот ест консервы из миски. Между ними мертвый мужчина, который не жив и не мертв. Суперпозиция. А все-таки в ящике был не кот, а кошка. Моя любимая девственница. Эпиграф такой. Потом я узнал, что сны умирают, а ночи теряют невинность. Сон подрастал, и внутри него ты старела быстрее, чем в жизни. Я хотел, чтобы ты пожелала счастья, которое будет длиннее зимы. Ты сказала, язык невинен до тех пор, пока не попадет в рот другому. На плечи садились седые птицы, на пальцах следила ночь. Ты приснилась в начале сна, а в середине я погладил воздух, пощекотал ночь и пришел в твой сон. Почему ты такая скованная? Мне кажется, меня хотят трахнуть. Ты смотрела на линию заката, где море сливается с ревностью и пахнет слезами. Я пытался откупорить вишневое вино. Не вышло. Под утро сон помолодел, я стал старше, а ты снилась мне почти 6 лет. И за это время отрастила страхи. Я сделал вид, что не ревную, хотя это, конечно, не так. А в 20 сколько-то лет мы стали близки. И последний текст спирали. Начало. Мы гуляли по снам и воспоминаниям, держались за руки, чтобы темнота не села на пальцы обручальными кольцами. Ты была моим страхом. По кругу. Я лелеял тебя, просил не исчезать, чтобы не возвращаться. И не возвращаться, чтобы не исчезать. А когда отпустил, на лицо легла щетина. И утро стало казаться огарком несчастья. Разлука слаще обмана и короче смерти. Я встречал тебя и чувствовал, как сидит душа. Я был одинок в тебе, и ты была моим одиночеством. По спирали. Ты крутила меня, возводила по спирали, сталкивалась с человеком, грязью которого можно испачкать небосвод. Плачь, Бокаччо, плачь. И этим человеком был я. Конец. Ты находила меня, доставала лень, засунутую в ухо, и сталкивала нас, меня и себя, себя и меня, по спирали, по кругу. А потом я потерял кожу, принял цифровое крещение, проник всюду и отовсюду пропал. Спасибо.